Многих интересует, стоит или не стоит заказывать стеклопакеты, заполненные инертным газом, и насколько оправдано такое решение. Хотел бы остановиться сначала на вопросе, какие газы используются для заполнения стеклопакетов. Для заполнения стеклопакетов используют аргон и криптон. Криптон значительно дороже, поэтому используется в основном в Европе. У нас же применяют в основном аргон. Инертный газ плотнее воздуха, поэтому снижает конвективную составляющую теплообмена внутри стеклопакета. Инертный газ используют, как правило, в комбинации с энергоэффективным стеклом. В этом случае применение аргона позволяет повысить характеристики стеклопакета еще на 10-15%, что весьма оправдано при энергоэффективном строительстве. Если вас интересует, как определить наличие газа внутри стеклопакета, то здесь я вынужден вас огорчить. Специальный прибор-индикатор, позволяющий однозначно установить этот факт, стоит 10 тысяч евро. И приборов таких в Украине может быть два, а может быть один. Вам, скорее всего, не придется с ним столкнуться. Поэтому при выборе изготовителя ищите серьезные предприятия, которые могут предоставить сертификат на предлагаемые стеклопакеты.